Всем привет! С вами Павел Александрович. Многие автовладельцы рано или поздно задаются вопросом, что стучит под капотом. В катафонии шума, вращающихся деталей, даже специалист сразу не определит источник стука. Для диагностики нам потребуется стетоскоп, обычный электронный или вот такой слухач, который можно изготовить самостоятельно. То есть это стержень с одной стороны заостренным концом, а с другой приварено пятачок металла. То есть, прикладывая острый конец к наружной части детали, максимально близкой к подшипнику, и приложив ухо к пятаку, можно прослушать, что происходит внутри именно этого подшипника. Прослушивать нужно на той температуре и оборотах, на которой этот стук слышен. Соблюдать технику безопасности, так как на агрегатах много вращающихся деталей, и чтобы туда не попали одежда, пальцы и инструмент. Установив слухач, стетоскоп, можно прослушать, приложив ухо к пятаку, можно прослушать происходящее внутри. Вот таким образом можно прослушать подшипники навесного, к примеру, передний подшипник генератора, задний подшипник, помпа, механизм ГРМ, также шум промежуточного вала, коленчатого вала. Отмечу, что коренные шейки коленчатого вала, промвала и распред вала стучать не будут. Ударная нагрузка приходится на шатуны со стороны коленчатого вала и поршня. Также в механизме ГРМ кулачки стучат, а толкатели при появлении зазора. Также можно прослушать стук рейки, прислонив, можно прямо к самому штоку прямо будет слышен стук, если удары приходятся на зубья. Также, если вывесить колеса и крутить их, можно прослушать шум подшипников дифференциала. Также можно с помощником таким же способом прослушать детали подвески.